Good morning, dear boys and girls. I'm glad to be here. How are you doing today? Hope you're well. You know, there are a lot of places where you can get your education. You can visit state or private schools, modern or old. But to my mind, it's so amazing to have an opportunity of going to school with its long history. So, try to guess what is the theme of our lesson. I know that you have already guessed. So guys, the theme of our lesson is Trinity College Dublin for 100 years of history. You may ask me, why should we speak about this? The reason is, you should learn more interesting information about the historical places of England. So, today we are going to have a practice in reading. So please, my dear boys and girls, take your books, have a seat, and open them on page 117. So, your task will be to read all the text and to fill in the gaps with the missing words and to explain why do we use them. Before we start reading, we need to learn new words. The words we need for our lesson are. Repeat, please, after me. Reply. Отвечать. Reply. Next one. Graduated from. Оканчивать высшее учебное заведение. Graduated from. Prestigious. Престижный. Prestigious. Founded. Основанный, созданный. Founded. Survived. Сохранившийся. Once again. Survived. Wealthy. Преуспевающий. Wealthy. Attract. Привлекать. Attract. Leading. Лидирующий. Leading. And the last one, precious. Ценнейший, ценный. Precious. Before starting reading the text, guys, please, let's answer my questions. Do you know such names as Jonathan Swift, Oscar Wilde, and Samuel Beckett? I know that you have learned and have read a lot of information about these famous writers. And now, guys, we are going to read the text. Look at the screen. Here we have got gaps with the missing words. Your task is to fill in the missing words. And here we have got the result. Let's read it together and explain. If asked what Jonathan Swift, Oscar Wilde, and Samuel Beckett have in common, most people would correctly reply that they are famous writers. The first gap has already done for us. Have in common, we use in because in common is a set phrase. Next one. But did you know that they all graduated from the oldest and most prestigious university in Ireland? Let's revise. What auxiliary verb we use when we want to make question in the past? Of course, this is the auxiliary verb did. Trinity College at the University of Dublin has an interesting history. The university was founded. If you look at the screen, we have got a structure of passive voice. Was founded in 1592 in the heart of Dublin and the capital of Ireland. At first, everything went well and the university grew slowly. At first, it is a set phrase when we are going to speak about what is happening firstly, at the first time. Then, in the middle of the 17th century, life at the university became difficult because of two wars in the country. Here we use word because as an explanation. So, fortunately, the university survived and from then on, many wealthy families began to send their sons there for a good education. So,
Here we use a set phrase there from that on. It is a set phrase and it is translated into Russian as «С тех пор как». Today, Trinity College is among the top 40 universities in the world for arts and humanities, and it attracts students from all 5 continents. The word all means all group of the continents. It is also one of Ireland's leading historical sites. So guys, you know, it has a uniquely beautiful library that contains 4.25 million books, including the Books of Kells. Over 500,000 visitors come to see the book and the library every year. It is truly a great university. So, after that, your task is, what do these numbers refer to the text? Number 40 and 4.25. Let's do it together. Answer is 40, top universities in the world for arts and humanities, and 4.25 million books in Trinity College's library. The following task for you is, how are the following related to Trinity College? Scan through the text to find out. Jonathan Swift, Oscar Wilde, Samuel Beckett. You know, my dear, be attentive. I've told you about that all these persons are famous writers and they graduated the same college. 1592, 17th century, Art and Humanities, Book of Kells. Okay. Jonathan Swift, Oscar Wilde and Samuel Beckett are graduated from Trinity College Dublin. 1592 was the year the university was founded. 17th century, life at the university became very difficult. Arts and humanities. Trinity College is among the top 40 universities in the world for arts and humanities. Book of Kells is one of the most prestigious medieval books which you can find in the Trinity College library. So, my dear boys and girls, your task for the next period will be to write 3 the most interesting facts about College Dublin, 400 years of its history. I wish you good luck. See you next period. Bye, my dear. Здравствуйте, ребята! Мы начинаем следующий урок. Это будет называться решение систем неравенств одной перемены. Итак, опять повторяем, что на прошлых уроках мы разобрали, как записывается решение простейших неравенств. Также мы разобрали, что называется решением неравенств. И обозначили для себя, что неравенства, которые имеют одни и те же решения, называют равносильными, а если они не имеют решения, они тоже являются между собой равносильными. Также выяснили с вами, какими способами мы можем решать неравенства. Сегодня же наша тема посвящена решению систем неравенств одной перемены. Итак, мы с вами сначала запишем некоторую систему. X больше тройки. X больше 5. То есть мы видим 2 простейших неравенства. Для того, чтобы решить эти неравенства, значит, мы должны сделать рисуночек для каждого неравенства. Поскольку неравенство строгое, значит, точки будут выколоты. 3 больше закрасили. Обращаю ваше внимание, что 5 находится правее тройки. Значит, мы обозначили правее тройки, закрасили. Что же будет являться общей частью для решения этих неравенств? И вы видите, что 2 неравенства имеют общее решение на промежутке от 5 до плюс бесконечности. И мы записываем с вами ответ, что x принадлежит от
5 в круглой скобочке до плюс бесконечности, и в ответе обозначаем от 5 до плюс бесконечности. Теперь рассмотрим следующее неравенство. Например, если вы взяли неравенство не строгое, пусть у вас будет x больше либо равен 3, а x будет меньше либо равен 8. Мы с вами точно так же делаем рисунок для каждого неравенства, обозначаем тройку левее, чем восьмерку, она у нас будет закрашенным точечкой, и обозначаем решение неравенства. И восьмерка тоже будет закрашенный кружочек, и обозначаем решение неравенства в левую сторону, потому что написано меньше. И снова давайте с вами выделим, что же будет являться общим решением для данных двух неравенств. Вот, это будет область, которая называется у нас в данном случае отрезок, и мы пишем, что x принадлежит, так как у нас закрытые, получаем 3, 8, и ответ, что x принадлежит отрезку от тройки до восьмерки. Итак, какой же мы можем с вами сделать вывод? Что решением системы неравенств называется значение перемены, при котором верно каждое неравенство данной системы. Мы не могли с вами записать решение только для одной. А что же получится у нас в том случае, если вдруг решения не совпадут? Каким образом мы должны будем записать ответ? Например, x у вас был больше тройки, а мы обозначили другой x меньше, чем минус тройка. То есть мы видим, что если больше тройки, решение у нас пойдет вправо, а если x меньше тройки и минус тройка у нас левее, решение пойдет влево. Где же у них общая область? Общей области решения нет. А значит, такая система у нас не имеет решения, потому что чтобы она имела решение, нужно, чтобы она устраивала каждое неравенство. И поэтому мы с вами записываем в ответ, что x принадлежит у нас пустому множеству, либо пишем словами, что система не имеет решения, либо просто пишем «нет решений». А вот еще такой пример, с которым вы столкнетесь. Например, если у вас был x больше либо равен 3, и одновременно x был меньше либо равен 3, что мы должны сделать в данном случае? Опять выполняем рисуночек. Сейчас у нас тройки будут находиться на одном уровне. Итак, мы с вами сделали рисунок, что x больше тройки. Здесь у нас 3, мы в x меньше тройки сделали рисунок. И оказывается, что единственным общим решением это будет число 3. Значит, x равное 3, это является единственным решением нашей системы. А значит, система может иметь решением отрезок, она может иметь решением, к примеру, что нет решений, может иметь точку, а может иметь и в данном случае луч. Следовательно, для решения систем неравенств одной переменной мы пользуемся теми же правилами, которые мы использовали для решения обычных неравенств. Теперь давайте посмотрим в вашем учебнике номер 874. Является ли число 3 решением системы неравенств? Если мы число 3 подставим вместо x в каждое неравенство, 6 умножить на 3 будет 18, отнять единичку будет у нас 17, а здесь у нас тройка, мы видим, что 3 является решением для первого неравенства. Если мы поставим вместо второго, видим 4 умножить на 3, это будет 12. 12 вычесть 32, это у вас уже будет отрицательное число, потому что 3 умножить на 3 здесь будет 9. И вы видите, что отрицательное число, да, оно действительно будет меньше любого положительного. Значит, число 3 является решением этой системы. Вы сможете дорешать эти неравенства точно так же самостоятельно.
Неравенства, которые представлены в вашем учебнике вот 876 или 877, это является простейшими неравенствами. Значит, вы точно так же, как и на прошлых уроках, переносите на противоположную сторону 12, выполняете деление обеих частей на положительное число 2, значение неравенства не меняется. Точно так же здесь выполнили для троечки. И после того, когда вы выполнили эти действия, тогда вы сможете записать уже решение, как у нас здесь было предложено. Я хочу вам показать, каким образом мы будем оформлять решение системы неравенств. Оно будет немножко отличаться от того, что было при решении просто неравенств. Например, мне нужно выполнить решение следующей системы. 25 вычесть 6х, и это меньше либо равно 4 плюс х. 3х плюс 7,7, и это больше, чем 1 плюс 4х. Мы записываем с вами слово «решение». Затем, по тем правилам, с которыми мы с вами работали, мы переносим х на одну сторону. 6х вычесть х с противоположным знаком. Здесь у нас будет 4 вычесть 25. Во втором уравнении мы запишем 3х вычесть 4х. Это будет больше, чем единичку, отнимаем 7,7. Вот мы получили такую систему. После этого мы с вами будем следовать. Значок ставит равносильности, потому что данные действия у нас будут равносильны. То есть после того, когда мы преобразуем, мы получим, что минус 7х у нас будет меньше либо равно минус 21, а здесь у нас будет минус х больше, чем минус 6,7. И снова мы ставим значок равносильности и получаем, что у нас х будет больше либо равен тройке, а здесь у нас х будет меньше чем 6,7. И мы с вами видим, что больше тройки у нас решения пойдут вправо, меньше 6,7 у нас решения пойдут влево, а значит решением данной системы будет промежуток, который от тройки до 6,7. Это у нас полуинтервал, и мы точно так же запишем с вами ответ от 3 до 6,7. Это будет ответ для данного неравенства. Запишите, пожалуйста, домашнее задание. Вам нужно разобраться с данными неравенствами, а это номера 874 по 882. Это решение простейших систем. Спасибо за урок. Здравствуйте, уважаемые восьмиклассники! Сегодня мы с вами пройдем вместе строение атома, ядро и электронную оболочку. Мы будем знакомиться с этой темой своеобразным образом. Очень сложно учить то, что увидеть невозможно. Посмотрите на слайд. Атом – очень маленькая частица, и в мире найдется мало людей, кто в действительности его видел. Но строение атома знают многие. Мы с вами сегодня, изучая историю открытия атома, изучим строение атома, его ядра и электронной оболочки. История изучения атома уходит в далекое прошлое. Еще древний ученый, философ Демокрит, изучая Вселенную, говорил о том, что она состоит из атомов и пустот, которые позволяют этим атомам двигаться. Демокрит ввел понятие атом. Атом с греческого значит неделимый, и с этого времени мы пользуемся атомом как химически неделимой электронейтральной частицей вещества. На долгий период был забыт этот термин, и только с накоплением опыта физиками и химиками в конце 19 века понятие атом начал пользоваться и быть популярным. Так, в начале 20 века, в 1903 году, одна из первых моделей Томпсона, которая получила своеобразное название «пудинг с изюмом», выглядела следующим образом. Томпсон считал, что атом – это сфера, которая имеет положительный заряд, и в нее в виде изюмин включены отрицательно заряженные частицы, которые называются электронами. В целом данная
частица имеет нейтральный заряд. После некоторого времени с проведением ряда опытов по радиоактивности Резерфорд предложил ядерную модель. И здесь он предлагает четко существование ядра, вокруг которого располагается электронная оболочка. Ядро имело положительный заряд. Это утверждал Резерфорд. В 1913 году Бором была предложена модель дискретных стационарных орбит. Этой моделью мы пользуемся сегодня, и вы увидите на следующих уроках, что именно эта модель чаще всего используется на уроках химии. Обратите внимание, что за данную модель Нильс Бор в 1922 году был премирован Нобелевской премией. В 1924 году Броль открывает волновую теорию электрона и является основоположником волновой модели атома. В 1929 году он получает за это Нобелевскую премию. Следующая модель – это квантово-механическая модель. Она была предложена Шрёдингером. И если вы посмотрите внимательно на доску, то вы увидите, что расположение электронов будет различным. Шрёдингер говорил о том, что у электрона существует наиболее вероятное место расположения электрона в атоме, и это расположение он называет электронной орбиталью. Последнюю модель, которую я вам хочу сегодня предложить, это модель Уайта, она называется орбитальная модель. И если вы посмотрите внимательно, то здесь будет заметно, что электроны вращаются по определенным орбитам. Именно об этом говорил Уайт, и в 1931 году он предложил первое графическое изображение орбиталей. Мы с вами сейчас ответим на первый наш вопрос. Кто ввел термин атом? И перейдем к следующему вопросу. Мы рассмотрим строение атома. Если вы послушали внимательно то, что я рассказывала, и что предлагали ученые в своих моделях, то обратили внимание, что все абсолютно ученые говорят о том, что атом состоит из двух частей. Первая часть – это ядро, и вторая часть – это электроны, которые образуют электронную оболочку. Электроны были открыты в 1897 году Томпсоном, и в 1909 году Резерфорд открыл ядро атома. А теперь давайте посмотрим строение ядра. Ядро – это центральная часть атома, а она, как и любая частица, находится в постоянном движении. И если вы посмотрите внимательно, то электроны и ядро постоянно движутся. Ядро имеет положительный заряд и основную массу атома. Состоит из нуклонов – это протонов и нейтронов. Соответственно, мы с вами можем задать вопрос, каким образом могут эти частицы удерживаться в ядре. В ядре действуют два вида сил. Первые силы – это ядерные силы, они удерживают все частицы в ядре. И, соответственно, второй вид. Вы знаете из уроков физики, что между одинаково заряженными частицами действуют статические силы, которые отталкивают их. Но ядерные силы значительно сильнее, чем статические взаимного отталкивания. И, соответственно, мы с вами говорим о том, что ядерные силы обеспечивают стабильность ядра атома. Что же мы должны с вами запомнить из предыдущей темы? Мы должны с вами знать, что заряд ядра атома численно совпадает с порядковым номером элемента в периодической системе. Порядковый элемент обозначается знаком Z. Это номер химического элемента в ряду увеличения масс атома в периодической системе. Протон обозначается P+, это элементарная частица с единичным положительным зарядом и с массой равной единице. Количество протонов равно порядковому номеру. Нейтронов будет находиться по разнице атомной массы и порядкового номера. На примере атома водорода мы с вами посмотрим строение его ядра. Количество протонов равно единице, нейтронов в этом случае будет равно нулю. Водород обладает способностью существовать в трех разновидностях. Эти разновидности называются изотопами. Соответственно, химическим элементом можно назвать все атомы с одинаковым зарядом ядра. Посмотрите, пожалуйста, как записывается значение ядра для химических элементов. В периодической системе для каждого элемента записан порядковый номер относительно атомной массы. Они и показывают строение ядра и атома.
Второй вопрос. Из чего состоит атом? Давайте мы с вами посмотрим электронную оболочку. Электронная оболочка, вы можете увидеть ее на мгновенных фотографиях, что она действительно соответствует представлениям, о которых говорили ранее ученые. Мы с вами говорим, что все количество электронов, которые существуют у атома, не вращается вместе целиком, а имеет собственные свои траектории, которые называются электронными орбиталями. Соответственно, третий вопрос – где в атоме находятся электроны? Домашним заданием по нашей теме будет прочитать параграф 52, ответить на вопросы 2 и 3 на странице 184 и выполнить тестовое задание на странице 184. Для закрепления вам даются ответы на наши вопросы, и, естественно, вам необходимо поработать с периодической системой. Спасибо большое!